вам сегодня по максимуму вынести користь сегодняшнего захода. На сегодня украинский бизнес может выступать партнерами в проектах, которые финансируются из Брюсселя. Для этого участие правительства украинского и обивание породов государственных органов не нужно. А нужно найти проекты, где бизнес объединится с научными интересными разработками и сделает что-то полезное и новое на рынке Украины. У нас в Украине очень мало консалтеров, которые умеют это делать, знают, как соединять те темы, которые финансируются в Брюсселе с пожеланиями нашего бизнеса и настроить эти проекты именно на средний и малый бизнес, который самостоятельно не может обеспечить весь этот процесс. Я думаю, что мы будем участвовать в таких проектах, развивать их и помогать нашему бизнесу выходить на европейские рынки. Сегодня компания Force Drive Legal Group уже работает с некоторыми клиентами, которые стремятся внедрить в украинский рынок новые продукты, в том числе из применением нанотехнологий, с разработкой новых препаратов в области косметологии, фармацевтики. Это тренды, которые на сегодняшний день ценятся и в Европе. И мы с удовольствием будем развивать э, темы привлечения финансирования из европейских фондов на подобные проекты. Сегодня мы узнали больше о, о современной и актуальной программе, которая уже частично работает в Украине – горизонт 2020. Э, в этих программах украинский бизнес пока еще не может выступать лидерами проекта, но может быть партнерами и подписывать на условиях партнерства соглашения грантовые с европейскими организациями. Это интересное направление, которое мы будем развивать. Форсен Брат Легал большим интересом наблюдает за развитием этих проектов и будет дальше не участвовать.